Привет всем! Ты идешь в поход? Да. Ура! Мы в поход! Да. Приехала в лес? Да. Что ты будешь тут делать? Сосок. Костер будешь делать? Нет, мама. С мамой? Классно! Ты хотела пойти в поход, и мы это сделали, да? Первый выход после зимы? Лошадки? Зайка, в этом лесу не водятся лошадки. Здесь только крокодилы и бегемоты. Страшно? А еще серый волк есть. Где? Нет, папа пошутил. Я пошутил, дочь. Лошадка! Действительно, он пошла лошадка, да? Да? А говорил, нет лошадей. Смотри, Ты видела только что лошадку в лесу? Ничего себе. А я говорил, что здесь бегемоты и крокодилы только. А сосок есть. И еще есть лошадки? А какие они? Черненькие. Черненькие? И белые. И белые были? Сейчас будем жечь костер? Да. Хорошо. Сейчас построим обалденный шалаш. Потом его что сделаем? Подожжем? Мы сделаем костер? Классно! Помогай. Зажгли костер с одной спички. А теперь мы устанавливаем суперсовременный новый мангал. На счет 3. Раз, два, три. Оп! Да. Первый шампур пошел. Прогинается. Оп! Как там и было. Ну что, поход на полпути похода. У меня практически все готово. Красота, красотища. Ловись большая и маленькая. Ням-ням наш готовится. Классно. Погода вообще супер. Угольки красные. Мясушка вкусное. Ты приготовила шашлык? Приготовили. Ну как, получился? Все в порядке? Как шашлык? Давай, кусай его. Приятного тебе, детка. Кусай.